Здравствуйте, друзья! Установили модельку Locus 03 на вот такую вот межкомнатную дверь. В черном цвете отлично смотрится на белой двери. Открытие по пин-коду, по отпечатку, по карточке. На русском языке. Имеется дверной звонок встроенный. При нажатии уходит запрос. Такая моделька вот очень мобильная для межкомнатных дверей. Внутри система антипаник. Здесь особенность, что поставили электронный замок на старый механизм. То есть поженили, так сказать, механический электронный замок на межкомнатной двери. Очень неплохо смотрится. Автоматическое закрытие.